На днях опубликован пресс-релиз представителя ОБСЕ по вопросам свободы СМИ Дуни Миатович, в котором она резко осудила действия российских властей, прекращение, ретрансляции передач, арест и изъятие имущества ТРК «Черноморская», представленное чуть ли не как оплот независимых СМИ в регионе. Все действия компетентных российских органов и служб в отношении указанного СМИ, равно как и прекращение ретрансляции передач ТРК Черноморской, вызвано отсутствием лицензии на осуществление этого рода деятельности, лежали строго в рамках правового поля. В связи с этим глубокое сожаление вызывает снижение высоких стандартов работы офиса представителей АБСЕ по вопросам свободы СМИ. Напомним, 1 августа представители Федеральной службы судебных приставов арестовали все движимое и недвижимое имущество Черноморки, сделав невозможным вещание компании. Представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ Дуня Миатович осудил арест имущества телерадиокомпании Черноморска в Симферополе. Продолжающиеся попытки давления на независимые СМИ в Крыму ясно свидетельствуют о цензуре, и это недопустимо. Это создает атмосферу страха, в которой свободная журналистика не может существовать. Я снова призываю власти Крыма воздержаться от шагов, которые угрожают медиа-свободе и серьезно ограничивают плюрализм СМИ. Министерство иностранных дел Российской Федерации отреагировало на данный факт довольно странно. МИД России в упор не замечает нарушения закона своей страны и вдобавок искажает факты, заявляя, что у черноморской телерадиокомпании нет лицензии на вещание. Хотя, согласно федеральному закону, документы, выданные государственными и иными официальными органами Украины или Автономной Республики Крым признаются действующими, а значит, лицензия Черноморки до сих пор имеет законную силу. Министерство иностранных дел Российской Федерации распространило э, на медне информацию, что э, Черноморская телерадиокомпания была правомерно отключена от вещания в Республике Крым э, в связи с тем, что у нее нет лицензии на вещание. Однако это не соответствует действительности. Лицензия на вещание есть, она действует. Таким образом, возмущение представителя ОБСЕ выглядит вполне оправданно, а заявление Министерства иностранных дел России не соответствующими действительности. Кроме того, другие каналы, вещающие на данный момент в Крыму, имеют точно такую же украинскую лицензию, что и Черноморка. Представляете, какой объем в Крыму юридических лиц сейчас предстоит перерегистрировать? Это раз. Во-вторых, для того, чтобы получить эту лицензию, необходимо также зарегистрироваться как средство массовой информации. Это тоже долгий период. Поэтому я не думаю, что крымские телекомпании, которые еще на данный момент работают и которых не лишили вещания, получили уже все получили лицензии Роскомнадзора. Крыму уже который месяц наблюдаются попытки полностью выдавить с полуострова средства массовой информации, которые освещают реальное положение дел на полуострове и не отражают официальную позицию крымских властей. О свободе слова в Крыму, к сожалению, многих крымчан здесь речь уже не идет. Незаконные действия на полуострове списывают на переходный период, а дипломатические службы старательно маскируют попытки избавиться от неугодных. 11 августа хозяйственный суд Крыма отказал в иске радиотелевизионного передающего центра против телерадиокомпании «Черноморская». Данное решение суд принял в связи с добровольным погашением долга телекомпании. Также суд постановил снять арест с имущества «Черноморки». Президент телерадиокомпании Людмила Журавлева сообщила, что примет все меры для скорейшего возврата оборудования и возобновления работы телеканала. Также направлены жалобы в адрес Федеральной службы судебных приставов относительно их неправомерных действий во время исполнительного мероприятия. Алексей Зорки, Максим Барыла, Служба новостей «Волна», Симферополь.